иногда патология мягкое небо. То есть, когда у нас язычка мягкое небо сильно удлиненная, ну, анатомическая структура с момента рождения бывает такой, то, естественно, она создает дискомфорт до синдрома обструктивного апноэ сна. Что мы делаем? То есть мы сначала обследуем пациента, тщательно берем анализы, мы смотрим его полностью. Если мы выявим патологии, как вот рассказал, да, ранее, то есть искривление носовой перегородки, гипертрофия нижних носовых раковин, носоглоточный миндалин, небных миндалин, то принимается решение по оперативных вмешательств. Цель оперативных вмешательств – избавиться от храпа, улучшить качество носового дыхания, да и дыхательной системы. Будьте здоровы, если будут вопросы, я на связи.